Давайте это общественно-конституционный процесс, который мы сейчас называем конституционная сбора, он начался с июля 1989 года. В 1993 году я была автором и разработчиком общественно-конституционного соглашения по защите прав человека и странных свобод. Принцип общественно-конфессионного процесса является это ценность человеческой жизни, свободы и личной человеческой личности. Вот сейчас мы пожалуйста, не обращаем внимания на базар. Согласны, пожалуйста?